Всем привет, с вами Кирилл и Керя. Керя, поздоровайся. Привет. Сегодня мы будем снимать видео, как мы играем в чехарду. Это наше самое первое видео, которое будет выложено на YouTube, так что строго не судитесь. Мы будем нубами, фейлиться, наверное, и так во многих еще первых видео. Ну что ж, поехали. Так, теперь нужно как бы вцепляться, да? Думаю, эту игру не нужно играть вечером, но все равно. Теперь нужно вроде бы жопой прочеркнуть. Когтями? Да, вот так. Так тебя наброс сначала когтями. Тогда теперь с хлопком. Ай, тяжелый. А теперь нужно жопой прочеркнуть, да? Нет. Пинка? Да. Задел, ты. Давай. Давай, ты что, гусь, выставил свою шею. Присядь. Ладно, давай. Шаром, блядь, стал. Первый раз, теперь когтями. Своими когтями. Давай. Ну ладно, все. Конь! Давай, сейчас ты будешь так же прыгать, как я. Блин, ты еще так же стоишь. Пожалуйста, садись нормально. О, прыжок вообще от Бога. Все, приготовимся. Ай, блядь. Ты дебил, не матерись. Зачеркнула полбу. Зачеркнул. Не черкал? Ты ногой по башке. Давай, становись. Черкнул Да я посмотри. понял. Кунг-фу. Коготки смерти. Конь, коготки смерти. Давай. Ты что там подсранил? Да. Зачеркнул. Так, нам нужно переговорить. Все, становись. Раз, два, три, жопу. Я тебе точно так же хотел сделать. Я тебе точно так же хотел сделать, блин. Ладно, думаю, на сейчас хватит. На этом наше первое видео закончится. Ставьте лайки. Спасибо за просмотр данного ролика. И все подписывайтесь на наш канал. Всем удачи. Пока.